Вот начну сейчас с сварки мяса. Вот я уже кусочек взяла, положила его, сейчас мясо будет вариться. Это мясо на салат. Картошка уже с морковкой у меня готовы. Дальше сейчас поставлю вариться яйца. И начну работать с мясом. Мясо у меня замороженное было, так что поставила его в микроволновку на дефрост. Вот, и сейчас займусь маринадом для мяса. Значит, у меня будет оливье, у меня будет салат из крабовых палочек, картошка, запеченная в духовке, и мясо, запеченное в духовке тоже. Вот, мясо сейчас я поставила вариться на салат оливье. Сейчас поставлю десяток яиц. Десяток яиц, вот воды уже налила, сейчас буду варить на 2 салата. И посмотрим дальше. Sure, because no one eat the Russian food. So don't say that. So I was eating 10 years your food, so I want to eat my food. Значит, мы кладем 1,5 столовые ложки томатной пасты. Это на маринад для мяса. Дальше мы кладем чеснок, измельчаем его мелко, либо рубим. You see this is good? Дальше я нарезаю мелко чеснок, потому что у меня чесночная выдавливалка, она не работает. Так что я буду чеснок нарезать очень мелко. Чеснока можно положить 3-4 головки. У меня головки маленькие, поэтому у меня получилось штук 5. Вот перемешиваю. Самое главное не добавлять сразу соль в говядину. Ни в коем случае не добавлять сразу соль, а то говядина получится жестко. И начинаем кусок наш обмазывать маринадом. У меня мясо было такое замороженное, поэтому оно сейчас размораживается, начинает делиться на какие-то части. Вот я обмазала его маринадом. Не забываем, не солим мясо. Сейчас мясо не солим. Берем вот такие пакеты для приготовления. У меня большой пакет. И закладываем в пакет. И закрываем где-то, оставляем на час, чтобы оно пропиталось. Салата из крабовых палочек потребуется кукуруза, крабовые палочки, чеснок и сыр для того, чтобы натереть, и майонез. Вот я нарезала уже сюда крабовые палочки. Вот сейчас нужно будет порезать, положить, вернее, кукурузу и потом размять туда чеснок. Давай. И закончились деньги. А, ты купила? Я чемодан не просто. А мне что-то не купила. Почему? Да мне не надо. Сейчас нарезаем чеснок.
А-а. Нет. Где твой телефон? А? Дальше чеснок добавляем в салат. Сейчас еще нужно будет положить 3 яйца туда и натереть сыр. Пока яйца остужаются, я поставлю варить сгущенку для торта. Берете кастрюлю, наливаете воды, чтобы банка была закрыта, и варите таким образом сгущенку 3 часа. Каждый раз следите за тем, чтобы банка была накрыта обязательно водой. После того, как сварили, остудите ее, и можно открывать. Яйца уже остыли, и можно их порезать в салат с крабовыми палочками с кукурузой. Я возьму, наверное, 3 яйца. Я думаю, что мне хватит. Так как я не положила всю пачку всю пачку крабовых палочек, поэтому и не всю банку я положила с кукурузой, поэтому я возьму не 5 яиц, а 3. Все, я положила покрошила 3 яйца, чеснок, кукуруза, палочки. И сейчас я буду натирать туда сыр. Сыру нужно, если вы используете пачку крабовых палочек и банку кукурузы, сыра нужно 150 грамм. У меня, соответственно, меньше. И я так возьму на глаз. Сыр буду натирать на крупной терке. И трем вот не сверху вниз, а обратно, а просто сверху вниз, чтобы получались вот такие вот полосочки. Получается вместе с сыром. Вот и searching for. I don't know they can eat here. А? I don't know they can eat here. Вот you can eat фи гибна, ага. Вот фи аиш. Ага, гибна. Гуда. So you get it? What you get it? You cannot cut it, I gonna cut for you those pieces. Why you was eat the gibna гуда? What the problem now? А? Удивительная вещь. Вот живешь 10 лет в стране и ешь все, что они готовят, египтяне, все остальное. Но когда касается дела нашей еды, относятся очень ревностно. И отказываются в каком-либо виде поглощать нашу пищу. Вот, ну, салат готов. Пока я его не буду заправлять майонезом, чтобы он не размок. Можно было попозже заправить. Вот такой получился. Я его пока поставим в холодильник. Вот. Так что, когда я рассказываю, говорю о том, что мы более космополитичные, нежели чем они.
потому что мы ездим по разным странам, мы кушаем различную еду, а они очень консервативные, они ни под каким соусом не хотят есть ничего нашего. Вот у меня остались тут еще яйца, это пойдут на оливье, на салат. Вот, мой муж порезал картошку с морковкой, порезал огурцы. Сейчас у меня доваривается мясо. Я сейчас, наверное, порежу яйца. Яйца порежу тоже для оливье. Сюда вот тарелочку. Буду ждать, пока доварится мясо, для того, чтобы его остудить и положить и порезать салат. Так что я сейчас буду резать яйца для салата оливье. Так что эти яйца, они пойдут под оливье, под салат. И вот я вчера смотрела видео по поводу, есть одно видео по поводу типичных ошибок в салате оливье. И вот там мужчина рассказывал, что одна из ошибок это как раз небольшое добавление яиц, что нужно яиц класть побольше. Поэтому, возвращаясь к нашим, как говорится, баранам по поводу египтян, они не... То есть, если они где-то живут, они, может быть, будут там создавать вид, что им что-то понравилось, но на самом деле они предпочитают только свою еду и ничего более. Все остальное им неприятно, вся остальная еда их раздражает, и они этого есть ничего не хотят. Вот я нарезаю яйца, у меня второе яйцо, я буду резать 5 яиц. Одно яйцо я уже порезала. Еще второе, третье, четвертое и пятое. То есть для них это не еда. То есть они, видя вот это вот приготовление нашей еды, они не воспринимают ее как еду. Для них еда это что-то другое. Не что-то другое, а именно их традиционная пища, к которой они привыкли. Так что мой муж сейчас зашел и сказал, что я буду есть. Есть нечего. С посудой у меня напряженка, буду использовать такую от друшлака. Картошка порезана. Крупновато, но ладно. Самое главное, что порезано. Крупно, конечно, ну ладно. Значит, кладем картошку, это у нас для оливье, морковку. Потом у нас идут огурцы. Я просто кладу то, что уже нарезано. Сейчас я дорежу еще яйца, положу, и у нас останется мясо и горох. Вот яички я все дорезала. Сейчас я их положу. Я использовала 5 яиц на салат оливье. Там, наверное, было 3-4 картошки, 1 морковка. Пока у вас варится сгущенка, не забывайте посмотреть на воду, чтобы она не... Я думаю, что можно положить еще 1 яйцо. Последнее. То есть по поводу египтян я могу сказать одно, что их раздражает все наше.
Ну, это я могу сказать по своему мужу. Все раздражает, все. Все, что связано не с их традиционным, его раздражает еда, поведение людей, почему-то какая-то злость. То есть у человека нету праздничного настроения. Ну, во-первых, потому что для них это не праздник, у них свои праздники. То есть, когда наступает Рамадан или мусульманский праздник, вот, то они очень радостные. Вот эти все праздники для них не праздники, и у них, ну, по крайней мере, у моего мужа это вызывает только раздражение. Вот, кстати, по поводу мяса. Вот оно варится, оно почему-то развалилось вот так. Вот. Мясо должно быть мягкое, то есть оно должно легко отрываться. Сейчас мне его надо будет остудить. По поводу сгущенки. Банка должна быть обязательно накрыта водой. То есть вы видите, в салат с крабовыми палочками можно добавить петрушку. Я его пока не заправляю перед самой подачей на стол. Мясо я достала, которое сварилось, и поставлю его в холодильник, чтобы оно остужилось. Прошло где-то больше, наверное, часа. Мясо. Мясо сейчас нужно посолить. Вот, и теперь мы его опять заворачиваем и ставим еще где-то на час, чтобы оно пропиталось солью. Пока все там остужается мясо, я займусь пирогом. Здесь не полкило, здесь 400 грамм. Что так вот. На 200 грамм. Наверное, 250. Размельчить руками или вилкой, или в миксере, в блендере. И также потребуется нам сливочное масло. Я его нарежу и расплавлю немножко. Сделаю мягкий в микроволновке. Не совсем, чтобы было как вода, но просто мягкое, чтобы было. Значит, масло в микроволновку. Печенье разминаем. Вот печенье я так измельчила мелко. Масло у меня в микроволновке размякло. Вот сейчас я буду перемешивать масло. Это то, что у нас пойдет на корж для торта. Пирог мы делаем без духовки, будем делать. Такой будет просто. У меня это будет вот такая вот штучка, которую я готовлю, потому что у меня для пирога нету никакой. Вот так вот я сделала такую форму для пирога. Все
И сейчас я уберу ее в холодильник для того, чтобы она застыла. Мясо для салата у меня уже остудилось. Сейчас я его буду нарезать, класть в салат и потом добавлю еще горох. Вот мясо я порезала уже внутрь. Вот. И горох сейчас буду добавлять. Вот уже прошло больше часа. Сейчас будем мясо класть в духовку. И отправляем в духовку мясо на 1,5 часа при температуре 180 градусов. И пока мясо ушло в духовку, нам потребуется картошки 4-5 штук, 100 грамм масла, укроп, потом нам потребуется 5 столовых ложек тертого сыра, картошку разрезаем пополам. Значит, картошка нам готова. Дальше приступим к массе. Ставим масло мягкое, чтобы было не только из холодильника, оно уже немножко такое как бы мягкое. Далее потрем, я потру, вы можете размять чеснок. Если трете чеснок на терке, то самая маленькая, трите на маленькой терке. Все, теперь берем укроп, нарезаем его мелко и будем сейчас перемешивать с массой. Берем вилочку и начинаем все аккуратно перемешивать. Массу перемешали. И сейчас натрем сыр. Сыр натираем на крупной терке. Картошка делается в духовке 15 минут. Столько у нас получилось сыра. Вот и сейчас берем каждую картошину и намазываем ее. Всю картошку обмазали. Каждую картошину посыпаем сыром. Для приготовления желатина нам потребуется сам желатин, 2 столовые ложки. И 100 миллиграмм воды. Оставляете его разбухать на полчаса. Приступаем к начинке для пирога. Берем творог, нужно 250 грамм. У меня здесь 400. Такой кусочек. Сгущенка у меня тоже сварилась. И будем надеяться, что она у меня остыла.
остыла. Перекладываем сгущенку в творог. Начну перемешивать вилкой, ну а потом посмотрим. У меня миксер не очень хороший. Ну, размялась как бы, слава богу. Так, теперь приступаем к желатину. Так, желатин настоялся немножко. Теперь мы ставим его на огонь или на водяную баню, но не доводим до кипения. Поменьше ничего нету, поэтому такое. Вот, а сейчас, когда остыл желатин, начинаем его вводить. Такая вот консистенция получилась. Вот такая форма. Мне пришлось переложить, потому что мне класть было некуда. И аккуратненько начинаем заливать наш пирог. Вот, но я всю начинку перелила. Вот, можете так потрясти ее. Вот, и отправляйте в холодильник на 3-4 часа. У нас сейчас уже без 15-12, уже сейчас Новый год через 25 минут. Так что торт будет позже. У меня заканчивается делаться мясо, и еще на 15 минут я отправлю в духовку картошку. Следующий у меня картошка, это все. И заправлю салаты, и все. Сейчас я начинаю заправлять салаты майонезом и достаю мясо из духовки. Вот сейчас я переложу салат из этой мисочки сюда и заправлю майонезом. Так, один салат ушел на стол. Значит, мясо я достала. Сейчас буду закладывать картошки. 3 картошки, потому что кроме меня и Дэни никто есть. Ложу 4. Потому что кроме меня и Дэни никто есть больше не будет. Мухаммед пошел спать. Вот. Эту уберу в холодильник. Быстренько ставим в духовку на 15 минут. Наши картофаны. Огонь нужно побольше сделать. И сейчас будем с мясом разбираться. А, сейчас будем заправлять салат оливье, извиняюсь. На 25 паундов. Помнишь, это в магазине? Да. Вот Дэни удалось. Единственное, ходил 3 часа, искал хоть какой-то взрывной аппарат. Вот нашел какую-то пиротехнику, будем смотреть. Вот такое получилось у нас мясо. Я украсила его зеленью. Вот так вот. Мясо готовилось по час 40, наверное. Вот такой у нас тут импровизированный стол получается. Осталось С Новым годом. С Новым годом. Угу. Ну, вот мы так вдвоем тут. Кроме нас. Вдвоем тут сидим. Мухаммед отказался. Тихая ночь. Тихая ночь. Только это